Украинские разведчики поразили полевой склад боеприпасов армии Российской Федерации. Операцию провели военнослужащие Департамента активных действий Главного управления разведки Минобороны Украины в Воронежской области. Ночью на площадках со снарядами возник пожар. Он продолжается и до сих пор. Площадь складов 3500 квадратных метров. По информации ГУР Минобороны Украины, учитывая размеры склада, взрываться будет еще долго. Сергей Брачук, спикер Украинской добровольческой армии «Юг», присоединяется к нашему эфиру. Сергей, рады видеть. Добрый день. Слава Украине, слава вооруженным силам. Здравствуйте. Героям слава. Сергей, ну а что вы скажете по поводу, вот так, знаете, летней кампании армии РФ? Чего ожидать, в принципе? Где вы видите возможное направление активизации? Хотя, знаете, вот до этого как-то мы приводили в эфир мнение аналитиков Института изучения войны, и там они делают вывод, что то, что сейчас армия противника активизируется на восточном фланге и уменьшает свое присутствие на Харьковском направлении, может говорить о подготовке к очередным наступательным операциям. Хотя есть люди, вот мы общались также в эфире, которые говорят, что, ну, в принципе, как бы речь не идет о планах, речь идет о том, что это наступление уже идет, по большому счету. Да, как вы к этому относитесь? Да, к таким умозаключениям, и как вам видится, да, дальнейшее развитие событий на фронте? В любом случае, я все-таки присоединяюсь ко второму мнению, больше к нему склоняюсь, которое вы привели, о том, что то наступление, та летняя кампания, которую враг планировал начинать совсем другие сроки, он стартовал раньше, потому что прекрасно понимал, что то самое окно возможностей, о котором многие говорят, и которое заключалось в том, что были, мягко говоря, проблемы с поставками вооружения, боеприпасов от наших союзников и партнеров для украинской армии. Вот именно поэтому враг стартовал раньше, поэтому он активизировался и начал так называемую Харьковскую наступательную операцию еще 10 мая. И, собственно, начал атаковать на те позиции, которые он планировал активизировать свою боевую работу все-таки ближе, наверное, где-то к июню. Поэтому, с одной стороны, это было ожидаемо, что враг будет активизироваться. С другой стороны, есть немаловажный, на мой взгляд, все-таки плюс. Во всем надо находить позитив. Это то, что свои ресурсы, которые враг в своих планах, намечал там использовать немножко по-другому, ему приходится использовать, и приходилось уже использовать, в том числе и на Харьковском направлении. Тем более, что тот пожар наступательный, который возник у нас на Харьковском направлении, это наступательная операция врага, она не стала блицкригом, она тоже была вполне ожидаемой. И силам обороны сегодня удалось не просто остановить врага, но на некоторых участках проводить атакующие действия, которые приводят к тому, что наши войска выравнивают ситуацию. И в том же Волчанске, например, происходит сегодня зачистка определенных районов, где еще до вчера находился враг. С другой стороны, почему враг активизировался? Я говорил о том, что определенный ресурс был накоплен, враг спешит, тем более учитывая те возможности, которые на сегодня у россиян, к сожалению, еще пока полное преимущество в небе. Мы говорим о том, что именно авиационная составляющая, авиационная компонента, она сегодня у врага является очень сильным аргументом на поле боя. Это то, что помогло, в принципе, и продавить ситуацию по Авдеевке и продолжать наступательные действия в Донецкой операционной зоне. Ну и, собственно, видите, на Харьковском направлении, то есть если мы говорим о населенном пункте Липцы, враг тоже там активизировался, тоже пытается атаковать, и по Волчанску, кстати, тоже атаковать, в том числе с использованием фугасных авиационных бомб. И видим, что впервые начал применять уже более мощную номенклатуру, так называемые ФАБы-3000. Поэтому враг спешит. Все те свои планы, которые он расписал на лето, они сегодня уже не так реализовываются. Плюс те контрдействия, которые и мероприятия проходят с нашей стороны, они не позволили еще сегодня врагу выйти на те рубежи, которые он планировал. По крайней мере, речь уже должна была быть, и по мнению россиян, о том, что Часов Яр находится под контролем Российской Федерации. Ну и, собственно, враг надеялся на юге выровнять локации по Работинскому плацдарму, выровнять позиции по Временскому плацдарму,
то есть зайти на те территории, о которых было сказано, в частности, в вашем сюжете. Они были утеряны еще в прошлом году в ходе наступления вооруженных сил Украины. То есть выровнять вот такую линию фронта и уже тогда планировать продолжение этих наступательных действий, выйдя на так называемый оперативный простор, то есть где немножко другая местность, на которой более легче действовать, в том числе и мотострелковым подразделениям, соответственно, и опять-таки рассчитывая на то, что авиационная компонента будет оставаться для врага ну, решающей во многом. А сегодня спешат, потому что понимают, так или иначе, мы не говорим о сроках, но в небе Украины появятся наши F-16, которые должны сыграть свою роль. Это не чудо-оружие, но это та составляющая, которая усилит наши позиции и на фронте, соответственно, в небе. Это то, что было по артиллерийским снарядам. Мы хорошо помним артиллерийский голод в связи с тем, что поставки прекратились, и сколько было снарядов у нас и у россиян. И поэтому в том числе потери некоторых позиций связаны с этим. Сегодня ситуация выравнивается, и это ощутимо. Это ощущают и россияне по своим потерям, в том числе на любых направлениях. Поэтому они спешат, это правда, это очевидно. Летняя кампания стартовала весной нынешнего года, как минимум весной, а то и зимой на некоторых участках. Сергей, вот смотрите, сами сказали, как говорится, с языка сорвали, как раз вот хотел об этом поговорить, поскольку мы понимаем, что применение авиационных бомб, да, там Кабы, Фабы и так далее, которые сейчас применяются противником на, скажем так, перспективных для него, как он думает, направлениях. Вы вспомнили ФАБ-3000, да, очередное применение в районе Липцев, да, как мы понимаем, устрашающие силы, да, боеприпас, давайте так скажем. Трехтонная, сколько там, 1200, по-моему, килограммов, это только боевая часть, это просто бомба, уничтожающая все вокруг, да, тем более несущая поражение не только там, как мы понимаем, какие-то военные цели, а они не преследуются, поскольку атакуются жилые объекты, да, соответственно, и мирных украинских городов. И мы говорим по поводу того, что ожидаем F-16, да, авиационную составляющую, да, вот той коалиции, которая работает в рамках Рамштайн, да, наряду с другими, там, артиллерийскими, коалиция ПВО и так далее, и так далее. Сергей, можем ли мы рассчитывать на то, что именно вот авиация наших партнеров, да, на службе в ВСУ будет, вот, знаете, тем так называемым геймченджером, который действительно поможет вот эту историю с кабами и фабами, управляемыми авиационными бомбами, фугасными авиационными бомбами, да, как-то с ней совладать, поскольку мы понимаем, что противоставить им можно, да, или, соответственно, усилением ПВО, это один из вариантов, да, чтобы ликвидировать сами носители, а не ждать, пока по тебе прилетит. Вот, собственно, теперь у вас срываю с языка то, что хотел сказать. Есть и вторая составляющая — это удары по глубине территории Российской Федерации. То есть по военным аэродромам, по тем носителям, которые поднимают небо, это смертоносное оружие, которое действительно не рассчитано для того, чтобы наносить точечные удары по военным объектам, то, что постоянно Россия, ну, по крайней мере, декларирует, и, понятное дело, врет, как всегда, а просто сметает все на своем пути, уничтожая абсолютно все живое, что находится, если речь идет о людях, о технике, о зданиях, то есть превращая в выжженную землю ту территорию, где эта бомба падает. Это страшное оружие. Так вот, собственно, мы говорим о том, что это должен быть комплекс мероприятий. Давайте не забывать о том, что, понятное дело, нам сегодня нужны и для защиты южных рубежей. И вспомним вчерашний обстрел Одессы. Нам необходимы системы Патриот. Нам необходимы, там, например, Айрисы. Нам необходимы там итальянские аналоги этих современных зенитно-ракетных комплексов. Но с другой стороны, мы не забываем о том, что нам нужны в том числе на фронте средства ПВО малого и среднего радиуса действий. Это то, что поможет в том числе атаковать вражеские самолеты, сбивать их и не давать им возможности сбрасывать вот эти бомбы на наши позиции и на мирных граждан. То есть сегодня мы видим, что как минимум, сейчас мы с вами называем как минимум 3 компоненты того, что может выстроить наши рубежи на фронте, поможет стабилизировать ситуацию. И, собственно, мы должны добиться, ну, если не паритета в небе,
чего очень бы хотелось, конечно, да, но, по крайней мере, снизить вот эту авиационную нагрузку на наши войска, на наши подразделения, которые сегодня находятся и выполняют задачи стратегической оборонной операции, которую ведет Украина. И, конечно же, ситуация на фронте изменится. Опять-таки, удары по тылам врага. Это не только носители, это не только там пусковые установки там, комплексом С-300 или С-400, это не только самолеты, хотя это очень важно. Мы говорим о ресурсах, это арсеналы врага, это боеприпасы, это командные пункты, это пункты управления, это, соответственно, пункты сосредоточения личного состава. Ну, добавим сюда в том числе и удары наших боевых комаров, беспилотников по, скажем так, и космической связи, в том числе на территории Российской Федерации, когда наши силы обороны уже показали, вернее, уже и пробили не только ядерный щит Российской Федерации уничтожением специального оборудования, но в том числе и системы связи, специальное оборудование, космической связи, которое я сказал. А это слежение, это отслеживание ситуации, которая складывается на наших тыловых территориях. Мы же прекрасно видим по массовым массированным ударам врага с использованием ракет и шахедов, в какие регионы они пытаются бить. По крайней мере, сейчас в эти крайние разы это наши тыловые рубежи. Понятное дело, что они там ищут, в том числе и то, о чем мы с вами говорим, пытаясь нарушить и систему управления войсками и так далее и тому подобное. Поэтому все на самом деле очевидно. Я надеюсь, что в штабах точно сидят украинских не дураки и знают эту ситуацию намного лучше, что такие соответствующие операции будут планироваться, они планируются, есть варианты действий. Но опять-таки нам необходим тот ресурс, о котором мы с вами говорим. Я уже и перечислил, в том числе авиация, системы ПВО различного радиуса действия, ну и, соответственно, ракеты. Как их называют, толстые бургеры, которые должны лететь по глубине территории Российской Прекрасно. Федерации. Сергей, спасибо. Спасибо вам за разговор, за то, что присоединились и за этот анализ в нашем эфире. Благодарим. Сергей Брачук, спикер Украинской добровольческой армии «Юг», был с нами на связи.